Спагетти из свежими помидорами и базиликом. Классический рецепт южной итальянской кухни. Нам понадобятся помидоры черри, свежий базилик, оливковое масло, чеснок, соль и сыр фармичано аригиано тертый по вкусу. Спагетти. Сначала поставьте воду на пасту, на спагетти. И за это время помидоры нужно помыть, разрезать на двое. И я удаляю э, семена, потому что давно уже заметила, что соус получается намного-намного вкуснее. И эти белые серединки, если они есть, потому что в соусе они будут твердые. Сейчас э, под сковородой включаем огонь, наливаем оливковое масло, чеснок – это на две порции, две столовые ложки оливкового масла и чеснок я разрезала на две половинки. Сразу ложим все вместе: помидоры, базилик, чеснок, соль. Помидоры не должны тушиться слишком долго. Вода на спагетти закипела. Ложим крупную морскую соль. Спагетти. Сразу их нужно перемешать. В соус с помидор добавить обязательно Базилик свежий. Листочков 4-5. помидоры готовые, где-то 10 минут, не больше. Спагетти нужно сварить альденте. У меня спагетти эти очень длинные. Чеснок убрать. Если нравится чеснок, так оставляйте. Спагетти перемешать из соусом из свежих помидор. И готово положить на тарелку, добавить немножко соуса, базилик, сыр по вкусу и приятного аппетита. Очень-очень вкусно. Детям особенно нравится. Смотрите мои другие видео, подписывайтесь, комментируйте, делитесь видео. Спасибо за просмотр. Всем удачи, здоровья, пока.